Владус и Маркус и Фредди. Сегодня мы будем кататься на катке. Давайте же чуть-чуть дальше пройдем. Если что, я добавлю. Или чуть туда пошли. Я добавлю. Вот здесь мы будем кататься. А покушать давайте покатаемся. Это сегодня только что получилось. Майкла Джексона. Давай. Все, я сейчас показываю прием один. И я качал. Пацаны, Берлина. Давай. Я друзья, Польша. Я мне страшно, потому что мы боимся. Ой! Давайте мы вам покажем. Лед. Вот там, смотрите какой. Там Титаник упал. Друзья, вот Титаник упал недавно. Вот он, Титаник. Давайте устраивать, столкновение кораблей. Да. Ну что, раз, два, три. Без рук, с плечами.